привет! Всем привет! Сегодня у нас продолжение. Мы будем наряжать свой камин. Ну, у нас такой камин. Вот, кто не видел первую часть, можете посмотреть, как мы его собирали. А сегодня мы его будем украшать. Ну и наш зал, менять цвет наш тепиха. Вот, немножко сделаем уютнее. К праздникам будем готовиться, так как уже через неделю там уже будет первый адвент. Чуть-чуть совсем осталось. Вот, будем постепенно, мы уже подготавливаемся к празднику, что-то уже нарядили и наряжаем дальше. Ну что, начнем с камина, да, сынок? Вот, ребята, короче, у меня вот такая штучка здесь беленькая, ее, короче, не было, да, я ее сама прицепила, здесь просто было, кто помнит. Вот, прицепила вот тут такие вот, такие как льдиночки, вот такая вот. Они у меня, лампочки эти, светятся, вот в уголочке, вот. И купили вот такие вот свечки, они на батарейках. Кому интересно, 15 евро они стоят, в Теди я купила. Там вот 7 свечей. Вот, я их хочу разместить туда снизу. Распаковывай, сынок. Вот, ребят, распаковали мы. Там еще пультик, батарейки поставили. Там, кстати, батареек не было. В каждой свечи по 2 батарейки. Давай, ставь, сынок. Мы их будем ставить туда вниз. У нас тут такой имитирующий камин. Вот. Тепло создаем себе. Ну что, получается? Вот, мы их поставили. Вот. Теперь займемся дальше. Что мы здесь поставим? Я долго думала, что здесь поставить. Мы поставим там... Кого? Дед Мороза. Дед Мороза. Так, друзья, здесь у меня вот коробочка. И мы здесь будем с тобой искать Дедушку Мороза. Вот он же. Вот он. Вот. А такой вот Дедушка Мороз. Мы его поставим сюда, в угол. Мне кажется, симпотно. Его поставили, так как это не настоящий камин, а просто пародия. А щелкают дровишки. Слышите, как? В телевизоре. Я вот такой вот купила в Томас Филлипс, кому интересно, за 10 евро. Вот такую вот, как гирлянду елочную. С фонариками, вот. Тут у меня еще веточки есть для украшения. В общем, сейчас все будем сверху украшать. Но для этого мы поставим сначала такую декорацию. Я сейчас вам покажу. Вот, друзья, вот такая вот елочка у меня есть декоративная. Я ее уже огоньками вот такими сделала. Вот, беленькими. Я ее поставлю здесь, сюда. Вот она у меня здесь будет стоять. Вот таким вот образом. А с этой стороны я поставлю свечи. Вот такие вот свечи будут у меня. Так, ребята, она у нас немножко уже выглядит, уже интереснее, да, сынок? Угу. Вот, дальше мы будем украшать, вот такие вот у нас веточки есть, настоящих, типа настоящих, вот, я буду дополнять и дальше украшать. Вот так у нас уже получилось. Дальше дополняем, продолжаем. В том же духе. Вот так осталось. Мы уже вот поставили оленя. Еще цветочки, шишки положила. Такие вот большие. Дальше украшаем. Нам не хватает шариков. Вот мы украсили.
веточками, игрушечками. Сейчас вот эту елочку будем тоже украшать вот такими шариками. У меня в этом году будет розовая с такими бордовыми шариками елочка в этом цвете. Вот, ребят, у меня целая коробка тут игрушек всяких розовых. Надо и не розовые, тут разноцветные. В общем, будем сейчас наряжать эту елочку из этих вот и шариков всяких. К примеру, вот шарик, мы будем вешать его. Здесь такие вот крючочки, вот таким вот образом будем украшать эту елочку. Друзья, мы нарядили елочку. Вот так вот у нас будет выглядеть наш каминчик. Ну как тебе, сынок, как мы нарядили? Красиво. Ну, в общем, вот так вот у нас выглядит. Все это у нас светится, да? Угу. Будет очень красиво. Когда все это включится, такой вечер будет. Вечером особенно будет светиться все красиво. Мне кажется, получилось ничего. Неплохо. Да, сынок? Ага. Все, а теперь мы будем сейчас менять наш тепих. Такой день прекрасный сегодня светится. Вот. Камин трещит здесь у меня за спиной. Огнем щелкает. Вот, в общем, этот цвет будем сейчас менять на другой. Вот наш камин напротив. Вот, будем. Сейчас это я все уберу, пропылесосю, полы помою и вам уже покажу, какой тепих у нас здесь будет лежать. Вот, друзья, наш тепих с новыми подушечками. Вот, вот так вот у нас получилось. Немножко разбавили колор, получилось вроде весело, но и уютнее. В общем, Дэвид, тебе нравится? Нравится. Как тебе? Ну-ка. Очень красиво. Да? Угу. Ну вот, друзья. Подушки такие мягкие. Да, подушечки очень мягенькие. Такие вот они прям, как будто зверек какой-то, да? Угу. Типа нашего Басика. Типа нашего Басика. Это хомячок у нас такой. Вот, осталось чуть-чуть дождаться темноты, включить вот этот вот камин наш. Вот, как он будет выглядеть, да? Но мне кажется, теперь у нас немножко здесь стало поуютнее в зале. То, что этот угол был больно темный. Вот, с этим камином получилось очень даже нарядно. Вот, друзья, я уже зажгла елочку, наши веточки. Подсветку здесь, ее сейчас плохо видно. У нас еще есть пультик от вот этих вот свечей. Я вот зажгла. Осталось только те свечи зажечь. Дэвид, твой выход. Все. Вот так вот она у нас выглядит. Такая красивая, нарядная. Мне кажется, получилось очень даже празднично. Да, сынок? Угу. Вот, номер 3. Все, друзья, вот такие вот у нас здесь украшения получились. Вот, друзья, закрыли жалюзи и немножко решили в темноте поснимать. Вот так она красиво выглядит, да, сынок? Угу. Все, ты попал в сказку? Ага, я есть сказки. Да, ты есть в сказке. Угу. Ну вот, друзья, вот такой вот у нас праздничный камин получился. По-моему, даже прикольно. Красиво и нарядненько. И этот щелкает. Камин. Ну. Вот, в общем, мы собрали свой камин, нарядили. Нам понадобилось на это 2 видео снять. Вот. Устроили себе такое праздничное настроение. На этом видео мы будем заканчивать. Всем хорошего настроения, праздничного настроения. Всем всего самого хорошего желаем. Вот. На этом видео мы будем завершать и увидимся в следующем видео. До новых встреч. Всем пока-пока. Пока-пока.